если б меня наши враги взяли и перестали со мной говорить люди, если б лишили меня всего в мире, право дышать и открывать двери и утверждать, что бытие будет, и что народ, как судья, судит. Если б меня смели держать зверем, пищу мою на пол кидать стали б, я не смолчу, не заглушу боли, но начерчу то, что чертить волен. И раскачав колокол стен голый, и разбудив вражеской тьмы угол, я запрягу 10 валов в голос и поведу руку во тьме плугом. И в глубине сторожевой ночи чернорабочие вспыхнут земли очи. И в легион братских очей сжатый я упаду тяжестью всей жатвы, с жатостью всей рвущейся вдаль клятвы. И налетит пламенных лет стая, прошелестит спелой грозой Ленин, и на земле, что избежит тления, будет будить разум и жизнь Сталин.